Ужас, что творится на улице. Сегодня 17 сентября, у нас ураган. Только что в доме погас свет, видимо, произошло замыкание. Ой, ребят, это ужас. Вообще льет, как из ведра, моргает все, гремит, сверкает. Ужас, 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 ужас. Ой. Вот это погодка, скажу я вам. А ведь недавно я только приехала из юга. Там совершенно как в Африке. А вот здесь, в Подмосковье, осень. Настоящее начало осени. Ой-ой-ой-ой-ой. Люди, берегитесь. Не завидую я тем, кто сейчас на улице. Не завидую. Да. Ужас. О, наверное, слышите вы, как грохочет, и видите, как сверкает. Ой, надеюсь, что все пройдет быстренько. Никто не пострадал. Вот в этой катавасии. Ладно, всем пока. Надеюсь, что все у всех нормально. А вот у меня нет. Что-то шандарахнуло и погас свет. Так что не знаю, что будет дальше. Посмотрим. Ладно, всем пока.